Духи, приветствую. Такая у меня сегодня будет картинка своеобразная. Не буду ее корректировать. Стихия гуляет. И вот такой эффект интересный. Ну да ладно. Хочу с вами сегодня побеседовать немножко на тему бубна в очередной раз. Многие, хотя, наверное, могут подумать, да что ты нам расскажешь, какой-то пацан еще будет нам тут якобы какие-то премудрости втирать. Был бы какой-нибудь там друид, умудренный сединами, например, там, с посохом такой серьезный. Надо, чтобы солидно все было, правильно? Да бы мы, может, и послушали, а так что там? Ну, в каком-то смысле конспирация тоже искусство. Хочу я с вами сегодня поговорить о неком поверхностном восприятии работы с этим прекрасным, невероятным инструментом и в неком поверхностном часто восприятии этой работы со стороны. Основываясь на различного рода стереотипах, некой привычке к такой, это дань времени, да, холщенность, вылизанность. Все должно быть, знаете, чтобы было нормальное, правильное восприятие. Как правило, должен быть такой commercial, да, на английском языке есть такой термин, означает вот этот вот, нужно продать, должна быть картинка, должен быть продакшн, да, должен быть звук. То есть, как бы, если мы записываем бубен, то обязательно нужно поставить вот там микрофонов на подзвучку подороже, чтобы там бам, и прям такой ту-ду-ду-ду-ду-ду, и раскат, и для ушей услада. И вот, значит, собственно, именно такая работа, она вот имеет эффект. Вот такая вот подача, она под собой подразумевает некое мастерство, профессионализм и так далее. Картинка, да, то есть должно все там вот быть выхолощено, вылизано, какая-нибудь локация такая по пейзажистей, вот, либо какой-то там антураж там такой, чтобы вот, знаете, чтобы глаз радовался, да. То есть вот тогда это значит, действительно, наверное, мастер, работает мастер. А когда какая-нибудь тетка там что-то настучала, вроде как бы слушаешь, да, и что-то там стучит, что-то там звенит, подзвякивает, вот, что-то там скромненько дымит. И ладно, наверное, просто можно даже, в принципе, внимания не обращать, да. И вот здесь, друзья, кроется вот этот самый момент, что вот этот самый продакшн в отношении работы с магическим инструментом бубен никакого отношения к эффективности работы, к проводимости внутри с потока силы вот этого сигнала отношения не имеет. От слова совсем. То есть, скорее наоборот, там, где вы видите нарочито выхолощенные, вылизанные, круто снятые сюжеты, там, как правило, силы нет. Объективно. Потому как то, в чем действительно заложен серьезный импульс, настоящая работа, я уже неоднократно об этом говорил, в принципе, вы в открытом доступе этих вещей не найдете. То, что может быть выложено в открытый доступ, я повторюсь, в очередной раз повторюсь, мастер должен чувствовать, что он может дать, что он может не дать. Как правило, если что-то выкладывается, это часть работы. И, как правило, это совсем малая толика. Процентов условно там 5-10 от того, что могло быть, было проделано или сделано внутри камлания, внутри ритуала, внутри сессии.
звук бубна при этом на записи, конечно же, будет очень ужат и отличаться от того, что мы слышим, находясь непосредственно рядом с ним. Это раз. Во-вторых, бубен ведет себя абсолютно по-разному, и это вообще не зависит даже часто от таких вещей, как, вы знаете, то есть, там, нагреть над огнем или там смочить водой, да, мембрана начинает реагировать, то есть, соответственно, дает разную степень натяжения, которые, в принципе, можно корректировать. Но часто, вот у меня, например, бубен, он вообще на эти вещи особо не реагирует. То есть то, как он себя чувствует, вот в конкретном моменте, вот так он и будет себя проявлять. И, как я уже сказал, если кому-то кажется, что вот этот вот такой бом и вот этот вот бом, это есть некий показатель того, насколько эффективно идет работа или насколько вы, можете воспринимать то, что вообще происходит, то это очень глубокое заблуждение. Потому что если вы не будете ленивыми, да, и чуть более прозорливыми, даже в контексте разума, а не в контексте восприятия духа, то, посмотрев различные ролики, документальные фильмы, допустим, о якутских шаманах, о индейцах, о индейских шаманах Северной Америки, допустим, об африканских проявлениях шаманизма, да, о любых других. То есть вы увидите, что как такового звука-то нет. То есть очень часто звук бубна это просто буквально как постукивание костяшек. Да, то есть мембрана может в этот момент быть, иметь вот определенное натяжение, и именно с позиции музыкальности, именно с позиции какого-то вот звукового, назовем это так, искусства или восприятия, для человека это никакой ценности не несет, но это абсолютно не значит, что внутри вот этих деланий нету силы. Вот, например, еще раз приведу как вариант документальные видеоматериалы об якутских шаманах. Как правило, там писалось все достаточно с хорошей аппаратурой, звукорежиссеры сводили фильмы. Там нету вот этого вашего бум, бум-бум, да, вот как вот. Просто нет. Совершенно по-другому работает. Да, но силы в этих людях, в этих духах, в этой работе действительно есть. И с этим из людей чувствующих, я думаю, мало кто будет спорить. Один из таких заезженных стереотипов тоже, касались уже этих тем, но некий такой размер бубна, да. То есть, значит, вот если это колесо больше 50 сантиметров, то вот это прям мощь. Как долблены, сразу все тучи разошлись. А если это какая-то маленькая колотушка в руке еле умещается, то какой же это шаман с таким бубенцом, да? И вот на самом деле это тоже абсолютно не имеет под собой никакого с точки зрения энергии и магии обоснования адекватного. Потому что бывает часто, что можно посмотреть какую-нибудь сессию камлания, и вот, значит, шаманы, люди действительно умеющие, у кого-нибудь ведущий такой базовый бубен большой вот этот вот, да, и вот слышно его бум-бум, а в стороночке стоит какой-нибудь мужичок, вообще без всяких перьев, без всяких этих хвостов волчьих, без всего вот этого навеса, в обычной куртяхе. У него бубен размером-то, я не знаю, пару десятков сантиметров, совсем малюсенький, и вот он в него колотит. И вот тут тот, кто действительно видит и чувствует, может увидеть и почувствовать, что именно вот здесь как раз-таки вот у этого мужичка в руках и находится основная сила, основной инструмент. А внимание все будет где-то на совершенно других проявлениях. Бубны бывают разные, у них разная составляющая, то есть это отдельные духи, так же, как и мы с вами, это отдельные существа, у них свой темперамент, свой характер, у них некая своя тонкость сонастройки с этим миром и взаимодействия с ним. Они работают по разным
вот этим вот полотнам, по разным линиям, по разным каналам. Есть такие, ну, это мои уже там специфические подразделения, да. Бубны бывают базисные, медленные, да, это как раз таки у которых объем, ну, диаметр больше, они дают более низкий звук. На них, как правило, не делаются, допустим, какие-то дробные скоростные проходы. Да, то есть, в принципе, они для этого и не предназначены. То есть можно, конечно, но сама специфика этого существа и его хозяина, как правило, да, в сочетании, она дает некую базис, основу. Когда шаманы работают, допустим, в паре или в нескольких, ну, группой, то вот эти бубны, они, как, знаете, как бас-гитара, как бас-бочка, то есть они дают вот эти низы. На них сверху накладываются бубны, я их называю, это опять же мой сленг такой, да, скоростные, то есть которые имеют меньший диаметр, как правило, вот, но они позволяют разгоняться, то есть они позволяют выбивать дробями, они позволяют на вот эти вот размеренные низы, вот эти, на эту базу, на этот фундамент накидывать еще как бы дополнительно определенные потоки. Это тонкости, друзья. Тот, кто с бубнами, конечно, не работает, ну, понять вот эти вот моменты, это я просто как примеры некие привожу. Опять же, это моя личная такая специфика передачи информации и работы. Но это все, естественно, на опыте, а не на просто каких-то там измышлениях со стороны или прочитанной где-то информации. Все это на личном опыте. То есть эти вещи, они на самом деле являются деталями одного механизма. Это все не просто так. Даже форма некая бубна в контексте, допустим, есть просто круглый обод, да, вот кого-то кто-то выбирает именно такую форму, и это его составляющая. Есть, допустим, рогатые, так называемые, да, вот бубны с резонаторами. Ну, я их называю рогатые, вот на моем сленге тоже таком. Рогатые бубны. Вот тоже, да, кто-то выбирает, ну, замечательно. Кто-то выбирает такой вариант, кто-то выбирает такой вариант. И, естественно, это не просто так. И, естественно, как правило, духи, которые берут в руки, кого тянет бубен, они работали с этим инструментом в течение множества воплощений. И вот эти формы, они из раза в раз на самом деле повторяются. Потому что это некий файл, это некий дух, такой же, как каждый из нас, да, который проходит некое развитие, который посредством вот этих воплощений и работы набирает свою бытийную массу. Вот. Ну и, соответственно, есть некие предпочтения, как и у любого духа, к неким формам, да, то есть такие, ну, скажем, любимые свои производные формы. Ну, поэтому, соответственно, он принимает вот этот облик. И совершенно неважно, да, будет это сделано там вами отдельно, вы вспомните, что нужно сделать так, либо это будет, допустим, подаренный как бы каркас, да, в который вы будете вдыхать жизнь, но он именно будет вот той формы, которой нужно. То есть эти тонкости вот тоже присутствуют, их нужно понимать. Так что, друзья мои, не смотрите на вещи поверхностно. Вот я все время вам об этом говорю. Не смотрите на вещи поверхностно. Здесь, в магии, играет суть, играет вот этот паттерн внутреннего чувствования и восприятия. Где вот эта сила? Научиться слышать, научиться чувствовать потоки. Вот это важно. А для этого нужно, конечно же, заниматься. Для этого нужно заниматься, и заниматься нужно регулярно. И не лениться. Для того, чтобы расширить спектр своего восприятия и начинать понимать, слышать и осознавать вот эти вещи, о которых, допустим, сейчас я пытаюсь вести речь. Вот для этого как раз-таки нужно работать в совокупности. И крия-йогой, о которой постоянно говорим. И это не то, что я сделал раз в неделю. Сколько вот
беседуя с людьми, сколько вот этого можно наблюдать. Хорошие, сильные духи. Говорит, я, говорит, страдаю. А что мы делаем? Ну, я там немножко вот этого, немножко того. А степень вот этих, давайте так, степень задницы, в которую вы угодили на мистическом пути, она прямо пропорциональна и эквивалентна тем усилиям в ваших занятиях, которые вы должны прилагать. Да? То есть, если вы чувствуете, что ну совсем уже как-то не так, как надо, но при этом вы практикам мистическим уделяете 5 минут в день, ну, соответственно, решение вот этих вот задач и распутывание этих кармических узлов будет двигаться весьма и весьма вязко. И постижение и осознание каких-то более глубоких механизмов, да, вот этого чувствования, видения, эффективности применения этих навыков, оно тоже будет втормаживаться. А нужно на своем пути все-таки балансивно и гармонично получать некое удовлетворение от того, что мы делаем. Есть работа, есть результат. Вот это закон точно непреложный. Ну, по крайней мере, я всегда придерживаюсь этого постулата. Если есть работа, всегда есть результат. Вопрос в другом. Какой это объем этой работы мы с вами выполняем? И выполняем ли мы все то, что от нас требует как наш дух, так и пространство нас окружающее. Ну вот немножко из одной темы в другую, но, видимо, по обеим ним мне нужно было высказаться, возможно, провести что-то, может быть, для кого-то полезное. Благодарю вас за внимание, духи. Хорошего времени суток.